let Привет, я Богдан Конаков. Я занимаюсь музыкой довольно долго. Я родом из Полтавы, но у меня в паспорте написано, что родился в Киеве. И это второй мой город. 17 или 18 лет я переехал в Киев учиться, потому что в Полтаве нечего было делать. Я очень люблю Полтаву. Думаю туда вернуться через несколько лет, но сейчас мне там нечего делать. В принципе, и в Киеве не все так гладко. Минимум средств для занятий электронной музыкой – это компьютер. По поводу того, что украинская сцена ограничивается только Киевом, это правда. Наверное, из-за того, что в Киеве только есть платформа и публика, хоть и небольшая, которой это интересно, которая это есть смысл показывать. В Киеве, в целом, в Украине довольно тяжело жить творческим людям. Приходится выживать, денег мало. Лично я уже даже устал бичевать, а, так как не хочется подписываться на какие-то коммерческие проекты, а чисто творчеством тяжело себя обеспечивать. Электронная музыка и, в принципе, какая-то авангардная музыка ⁇ довольно странное явление, как для социума, так и для для властей. Творчество, которое заставляет людей думать, мыслить, а мыслящие люди властям не нужны. Но хотелось бы, конечно, чтобы власти поддерживали культуру и культуру даже какую-то авангардную нишу, потому что я не помню кто сказал, во время кризиса экономического и политического власти прежде всего должны поддерживать культуру, чтобы выйти из этого кризиса уже людьми намного более осведомленными. Первое, наверное, это смутные воспоминания из детства, когда я на ночь сам себе пел песню перед сном. Я с родителями это назвал на наконе. И, в принципе, я очень стеснялся Это Мне казалось это странным, вот эта привычка. Это довольно долгая эта привычка со мной, порой даже сейчас. Я хотел быть машинистом, и я помню в детстве, когда ездил в Киев к родичам. Я не спал всю ночь, я слушал вот этот монотонный, повторяющийся ритм. Мне это очень нравилось, меня это гипнотизировало. Может быть, сейчас из-за этого я и занимаюсь такой какой-то гипнотизирующей музыкой. На осень сейчас много планов по релизам. Кроме того, у меня этим летом заканчивается долгая серия желтых пластинок. В конце лета должна выйти третья, а осенью четвертая, желтые пластинки. И это будет как сборник танцевальной музыки. Мне с людьми тяжело, это, наверное, с детства из детства из-за того, что я не, не шибко общался со сверстниками. И музыка это как мое убежище. Вроде бы я и выступаю ради любви со стороны общества, ради фидбэка. Но когда этот фидбэк появляется, я себя неловко чувствую. В этом тоже какая-то моя проблема, видимо, какая-то психологическая. Вот даже то, что сейчас я на интервью, я себя неловко чувствую из-за того, что мне не очень хочется, чтобы на меня смотрели. Мне больше хотелось бы, чтобы слушали мою музыку. Не терять ощущение детства. Ощущение того, что мы все равно дети ощущение ребенка внутри.